Та як ти будеш виглядати на екрані, це ж вже від тебе все. О, суперся. Сьогодні у нас Powerbank. Тебе засруть всі владельці любителі Тесла. Аби побольше коментарів. Давай. Ви на каналі Тачки, де ми суб'єктивно дивимося на історію автомобіля та його власника. Сьогодні у нас Tesla Model 3 Performance. 4. Что? Ты спросишь, что я знаю про эту машину? А что ты знаешь про эту машину? я на ней машины. катался. Ты на ней катался? Мене на ней повозили уже. И что? И что ты скажешь про... Я скажу, что тебе надо на ней проехать, потому что Про данный пауэрбанк? На Я он Николаевичу дал телефон заряжаться. А надо было до пауэрбанка подключить. Ну такие будут приколы. Ну, Если ты отказаться прямо сейчас. Представлена в 2016 году, в принципе про Теслу я больше ничего не знаю. Мне она... её сделал? Что её сделал? Кто основатель сделал? Uh... <плево> <плево> Ил Илон, <плево> <дево> Илон Смарса. Илон Смарса. а <плево> Смазка. Что я могу сказать про неї? Я могу прямо отсюда сказать, что... Открывается то карточки, да? Подходишь банковская сразу так... Просто с телефона. Просто с телефона. Ну или карточкой. Это я знаю. <плево> Мне не нравится. Во-первых, мне не нравится. Вот ты как хочешь, мне не нравится. Ну, выбор. Ну, Тесла меня не вставляет. Мне не я нравится этот руль с бардачка. Давай, с э, понятно. Э, что мы нравится, можем... что ты обзываешь, бач. Это единственное, что плюс, я знаю, что вроде можно с телефона такие, вышел из магазина, такие, подить до меня, да? Она выехала и подъехала. Ага, она скажет, куда, куда ты леви. Что ты сможешь сказать? Я колись давно. хотів Теслу? Хотів Теслу. Я дивився відомий про Теслу. Ну. Я дивився, як люди мучаються, коли їдуть з одного міста в другий, а по путі немає зарядок. І ти їдеш без кандиру, без фар, без ні, щоб заїхати. Ти ж, мабуть, живеш в частном домі. Ну, підживаю, можна так. Підживаю. Ну, просто я наскільки... Скільки заправок електричок в сумах? Сколько? Восемь? Восемь? Да. Окей. Я думал только на мануфактуре. Так смотри, есть же карта даже. Да ладно. Да ладно, О, ну ладно. Да кому не Нема заправок. Ну сейчас посмотрим. Восемь. Восемь. А так... че А зарядку, вот та, что стояла на театральной, убрали, да? Да а, кому-то нужна. А какая зарядка была на театральной? А я не знаю. О, даже ты не знаешь про це. Дарова. Даров. Шо мы? Вот и встретились владелец электрички. И владелец БМВ. Давай с того, откуда машина? Машина биток привезена. При... А биток или утопленник? Биток. А, хорошо. А, Электричка, утопленник, это страшно. Так, что ты его привело до этого автомобиля? До этого автомобиля? Да. Что ну, бюджетный едет и, ну, типа, в целом то по зарядке, типа, ну, что? Дома приехал, зарядил, но на ночном тарифе 250 гривен полный заряд и все. И Вот, а ты можешь заряд. полный бак заправить <laughs> за 250 гривен? Я? Можу. Это mm. есть плюсов, ладно, а с минусов, когда свет что ты делаешь. Да, ну, для этого есть э, такси. Все. По-моему, можно заканчивать на этом моменте. Как давно она у тебя? Чуть больше месяца. Чуть больше месяца. О, можно поздравлять. Почти вовремя. Сколько было перед ней машин? Это первое. Это первое. Это первое? Сразу в Теслу? Ну да. А что? Не почувствовал ты драйва а, ДВС? Драйва, джигулей, ДВС. Нет, джигулей, ну это конечно так, ну, а -а -а -а. Жесть. Я соглашусь, что это жесть, но <сuéдь> через <сuéдь> это надо пройти. Мы вдвоем ездили на твои девятки. Я потом всегда со слезьма за BMW, такие с радости. хорошо, поехали. Сколько это Сколько я взяв, да? Да. Uh, ну, я взял за 17400. За 17400. Давай так, це не дуже дорого для Тесла. Я не знаю, скільки стоїть Тесла. Я знаю, що десь заміна її батареї буде половину цього стоимості. Ну, 6000. 6 6000, і тисяч, тисяч, я тут чую со сторони. <звук> скільки? Нет. Вот, я же кажу. Тысяч 6... десять? <www> Батарея. <с Bible imprint> я ему говорил раз в 10... А камеру на него можешь перевести? 4. А, не тысяч? Ну, А мы тут снизу сейчас так... Опа, и сколько замена, ну там подборка будет, там из трех, а среднем выбору, там сколько замена батареи на Тесла в Украине. Сумах вряд ли, конечно, Можно туда Дюрасел. Дюрасел. Что то другой думал? Ну, думал Бехо тройку. Опять же, тройка. Вин... Все, но, что но, мне но не Беха нравится. Тройка, Беха четверка. Четверка, ладно, четверка ну, Он был очень близко до того, чтобы стать нормальным геем. геем. Нормальным <laughs> геем. <laughs> И поехать на голуби озера. Yeah. <laughs> а потом сходки. Yeah. <laughs> И расскажи, расскажи, что ты захотел именно Теслу купить. Ну, no, я, я уже сказал, ну, типа, что первое, зарядить копейки, ну, типа, относительно. Там я не знаю, солить бензин на, ну там на 300 километров. Угу. Второе то, что она едет, ну типа. <LC tim> <к 8 stopped Paula> там понял, там просто со стороны. все Теславода, конечно, слип больше никогда не буду подрезать. <laughs> Для таких у меня в машине лежит. <laughs> но, но, но никогда больше не буду подрезать. Ты знаешь, что это ответственность за по людям. <laughs> <laughs> где работаешь, чтобы взять такие аппарат? Не где. Э, ну, спрашивать, как часто ремонтируешь Сейчас реферальная ссылочка. Вот тут, моего, моя. Но не его, моя. И снизу его. Там вот тут в где-то вот тут маленькая. Там ссылочка <laughs> верту Вертуавтохаб. <свят> капсула кофе бокс бокс СТО. Сколько ты уже вкинул в нее после того, как взял? После того, как взял, но ну, я где-то вкинул, учитывая лабаш, mm -hmm. учитывая подкраску. Лабаш? Заль, а ну, винтриснутый? Просто... Не, ну, я, он едет, он в октябре а, уже А, ходит. все, я понял. Это Тесла, тут же надо заказывать. Это же когда ударяешь фару, и они такие... Не, ну, и выключили машину. Замена рычагов и в целом да, все. И все? Ну да. Ну там без замена резины. Десь еще 1016. А ну двадцатка, не, замена рычагов 2000 обошлась. Баксов чи гривень? Ой, гривен, гривен, ты шо? Баксов. Какие плюсы? Плюсы, ну, чтобы стол разложиться, надо тебе где-то секунд пять. Именно а. нормально, уверенно. Она согласилась только сейчас с тем, Ты чувству? Я <laughs> чу. Это ну, прям наследник Марка 2. Да. Аби разложиться об стол, дуже дорога машина не надо. Какие э, Які минусы? Минусы? Что, минусов нема? Да, конечно, есть. Качество сборки. О, ну, раз. Качество ну, самих деталей. Два. А третье, что есть такого? Что-то постоянно у тебя то отклеилось, ну, типа, ну это все то же самое. Качество, качество сборки. Ну, это про... А це же я за це, ну, ты спрашиваешь, что я Теслу не люблю. Руль с бардачка, а цей непонятный монитор, а не что-нибудь нормальное. И качество сборки. Поіграти. Ну, это же. Игры можно поиграть. Если мне надо поиграть в игры, я приеду до дому. Возьму, там можно включить порно блять, sense. на нем. Какие враження от машины? спросили, не знаю, ну пока я типа, что все чини а. ну, но не суть в этом ну чувствую типа. BMW только электрическое, знаешь вайп а, ну, такие, типа. все чини, месяц машина в тебе, ты только бабки вложишь. ну короче, мы, мы так поняли, что Тесла это американская BMW только с электромотором а, ну, ну, ну типа типа, может мне и понравится но мне сразу, я же скажу, вот все три вещи, которые а я, я назвал ну, уже типа все уже не нравятся да, я люблю бабки влаживать просто с них пол типа я хочу, чтобы ты открыл этот двери. машину. Открывай. А что? А что? Открывай. Не просто не в ту сторону. Ну я первый раз вообще. Так, как открывается капот? Капот, ищи. О, подожди, он нашел, прикинь, сразу. А что тут искать? Тесла. Технология. Ты, Тесла. А, Ну, це... А знаєш, що, кстати, багажник маленький такий? Ну, чисто, для Ну, так, чисто, да. Бля кроссовок. не могу. реально чого невеликий? Чого? Щоб людей не могли туди запихнути. а запихнуть. Закривається як? І продавить? Да, дави. Ну сильніше. Це диві. Тесла. Да шо ты делаешь? Вот это BMW, ты лишь бы что-то спать. Ну давай. ж, ну... Ты микроволновку видишь, с таким же звуком закрывается. Кстати, у меня так це, стиральная машина закрывается. Дуал мотор. Ну, в принципе, я угадал, только я сказал, что спереди для кроссовок место. Туда тупо так поставил. Место вроде много, но кашется что это за... не открывается, ну, не лифтбек, ничего, а, ну, не, цей. Ну, это же неудобно. Ну, что это, тумбочку тупо запихивать? Холодильник. Холодильник. А, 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 А в БМВ вона, ну, багажник відкривається так, і десь по отсюди, а там, ну, mm. типа місце. Так, можешь сходимо зараз посмотрим. Давай, иди, дивись. Так, жди, открой. Сейчас камера ещё здесь камера. Пока залажу, тестирую. На. А. -а, -а. Он. А, -а, а. Только відкривається не отак, от а отак. От О, -о, -о, О, ну ладно. Только цього ми нічого не вставимо. Знаєш чого? Так. То ж там шмутки. А. Замаж, <звук> Николай. Николай. Сейчас бы не поймал Купил и, и ходит ее. Сидушка шел в тройке, або в Ауди четверке. Беха тройка, або в Ауди четверке. сзади не знаю, но спереди я сидел, спереди Ты удобнее. Сзади сидушку. не сидел? Mm -mm. Сидай с той стороны. Ну, ну, нормально, мне нравится, тут пожестче. Я люблю пожёстче. Да ты любишь пожестче, я знаю. Дивись, а что я тебе скажу? Во-первых, она короткая. Как в тройке, как в четверке. Ну, типа, немає такого, что ты упал, чуть-чуть провалился. Вот такая есть спереди. О, такая есть прямо... спереди. Но сейчас еще сиденье подкачу, как я езжу. Вот, Блянь, типа, место сзади. Ну, а тут я упал, типа. Ну, и что? Так, дивимся, что тут у нас. Под О, подстаканник есть. Ну. Это качество материала. А тут открывается? Не открывается. Что тут? Что именно? Подшапочник. Подшапочник. Понял. Машина месяц. Ну что ты хочешь? Но ручек не моих. ручка. не знаю. Кстати, машина странная. Ручек ручек не Ну типа панорама. Согласен. Она в принципе прикольная. может не всегда, но она прикольная. Ручек немає, світильничок не нажимается. На а что не нажимается? Нажима а, да. Нажимается. Он просто первый раз так Просто два USB. Знаешь, что я... Если ты вот тут что-то нажимаешь, и ручка такая... Да, ну, конечно, было прикольно, но... Что ну, у нас тут? У нас тут для посерединки самое комфортное будет сидеть. Ножки вместе с туда их даже чуть-чуть протянул, І уже удобно. От, наверное, коврик даже так зроблений, що ти туди їх ставлю. Так, да, бачу. Е, обдув. Обдув. Робочий. А якого года машина? 19. го 19. го е, Ану, зніми, що там у тебе. Моя тряпочка. Тряпочка. Знизу резиночка. Знизу резиночка. Угу. Е, поверх тряпочка і. И пластик, и пластик. Ну, не сказать, что прям дуже дешево. не, хотя не дешево. Он такой мягенький, в принципе, хорошенький, но... Ручка неудобна. Ого, вот звуки. Ты Да? Аж странно мне. Что ты такое делаешь? Кстати, это маленькое окно американское. Ну, как на всех американцах. И даже не полностью открывается. У на тоже не полностью открывается Можно... Чизбургер, пожалуйста, и махмакачина. А -а -а -а, макфури не бажаете? <сих> <"Да>, <сих> <сих> вы, ваши, макфури. Плохо. <сих> <сих> так, что, сядай назад. Я? За не... водителем. Такое нам не подходит. Что, назад натуре? <сих> да. Что мы тут имеем? давай сразу тут четыре подъемника стекол, кнопочка открыть. ну те же самые все про резину, Вообще ничем не отличается. Ой, Ты уверен, что это дерево? Должно Я уверен, что это. думаешь? Дерево. Вообще должно быть дерево. Вот я ему больше верю. Это шарин в очках. Я пойду тоже сейчас свои одену. Э, кстати, обдув... Ты обдув же, да, тут? Да, это все, Обдув, обдув на просто... Да, про, обдув да. просто, просто линия, просто все. Так, что мы тут маем? А тут мы у нас... Подлокотничек. А, еще поднимается. И туда еще дальше. А там инструменты, чтобы теслу делать. Понял? Ну это на всякий случай. Если выключат свет, то велосипед подкрутите, поехали. Короче, у Теслы есть основный аккумулятор и да. маленький 12 вольтовый. А знаешь, что происходит, если в ней седаем маленький 12 вольтовый? Что? Он не открывается? Он не открывается. Да. Так а для этого есть запасные ручки, чтобы это сделать. Что там? А, да? Да. Ну ладно. Серьезно? Ага. Это чтобы открыть. Подожди, а если ты снаружи? Сзаду таких нема. <laughs> Будешь через период вылазить. Не, если ты снаружи стоишь. А, ну я не знаю. Да, я думаю, она откроется. Не, я что... просто знаю ситуации, что... Не открывается. Не открывается, не открывается и там сложно запытывать, и как короче, чтобы зарядить твой маленький аккумулятор, она открылась. А, да похуй, это уже потом, блядь. Ну... Потом узнаешь. Потом... Узнаешь и да, расскажешь, а что потом делать. Мы... Зимой. А потом будет продолжение. Зимой вместе с печкой. Что я могу сказать? Я могу сказать сидушки в принципе лучше Добрый. чем сзади но не настолько не удобнее как в семерке в шестьдесятке а... но удобнее ну нам уже ладно даже не настолько удобнее как в рендже мы снимали рендж был прям комфорт это прям место прям Николаевич а так руку вытягиваешь и николаевич еще дальше а тут тебе а тебе удобно щас... а, сидеть крузак крузак, крузак. Ну, вот, ну тебе удобно в этих сидушках сидеть вот. вот николаевич довольный во-первых, он загнутый вроде под этот. Мне страшно просто. Ты так что я открыл его. А... А... Да? Сильно? Нет. Очень. Нет. Что это такое? Ну, типа... Ой, давай, так, чисто сяду. глаза глянуть. Да? Дай да. покурить. Все нормально. А есть у тебя покурить. Это да, да, вообще странная система. Я <зв>... сейчас расскажу, кто... <гас> Кнопочка. <сёк> Психует маленький. Кстати, удобно аварийка ну, находится? Спасибо. Так, как в самолете. Вот так взял, да, нажал и катапультировался. Это открывается. О, ручка. Не, не ручка. что это тут. А что там? Ты открывал? А там ничего. Под а, это для это... телефона, через да, зарядка. Особо... беспроводная. А то? Вот от две. Да, смотри. Открой. На... Положи мы. По центру, ближе к центру. Окей. Тут заряжаю. И на водителя, конечно, говоря. Ну да, вообще. А ему рулить только надо, что тут будет еще делать. Да, вообще, сама, типа, прикол зарядки зарядкой удобный. И он не только в Тесле есть, но, но он удобный. Коробка типа на тему. ты, ты дергаешь этот телефон, там сильно медленно зарядка. А, да? Дуже. Ну, это чтобы для этого, как ну, сказать, Так, по ну, положил, типа. Коробка в тебе, в принципе, и на этом должна быть, на планшете, на самом деле. Так, а зачем? Ну, на планшете. Ну, это же, на... блядь, представь, ты едешь, и что-то клацать. Ну, это уже удобнее, хоть чуть-чуть как-то. Ну, что дворник слева. А, -а, -а. Понял. А что ты хочешь? Дворники? Не, я дивлюсь, я просто смотрю. Дворники, возможно, або на себе, або нажать, не, або Нет, там ще... кнопка есть. Кнопка? Вот. Один раз просто, а раз, раз, два просто раза... Два раза самый лайк. Понял. Так, что за... Ну, мочь то ли? Правая кнопка в душе на что она отвечает. Понял. Левая, левая отвечает почти за все. Типа, Правая... ты можешь настроить и дворники, и те же самые, и музыка. У тебя там все подкручивается, переключается да. Автопилот. Да, что типа. А... не вспышь. Попробую вправо клацать. И на экран посмотри. Понял. Там насколько дистанция. А, насколько ездить? дистанция, да, я побачил. Так, смотри, Маранти, есть камин. Он мамантика. романтика. Вот малышку взял, да, уют. Допустим, позвал кого-то на свидание. Опа, включил. Прям под домом у себя, да. Чтобы а далеко а не да. А где звук? а что обдуватели моторов включились? Да. Мотора, блядь. Ну, мотора. Обдувка мачу, включилась. Блядь, гудит. Да, И даже ты... вибрация. Это Тепло, ну, у... У... уют же. Mm -hmm. Марс. Мультипланетарный вид. Блокнот. Ну ладно, все Выбор цвета. Не, вот это розовая классная, да. Надо нажать на эту. на Николаевич, а Николаевич, а, так, да, типа. Николаевич. Ну, Иван. сразу видно, Иван Маск делал. Шут. Приблизительно такие же. А шоу будем? Давай а. в конце. Не-не-не, подожди, давай в конце. Давай вечерком, да, когда сидим. Шо все? Нажимай, нажимай. Вот, у тебя тут все. Динамика, управление, смотри, отсюда ты там, зеркала сложить, mm -hmm. руль подвинуть, э, с... ну типа охрана, ну mm -hmm. идем дальше, вот самый любимый мой это раздел динамика, вот, вот тут спорт, тут спорт. спокойно, облегчи, стандарт, усиленно, ну, стандарт, плавно катиться, режим трек, вот самое интересное тут это режим трек, а в режиме трек у тебя настроить, нажми настроить, mm -hmm. вот год мод это, ну, типа, так, название. Понятно. Но ты когда здесь, на 50, смотри, видишь, там есть разгон компрессора. Угу. Вот. Нажми на вот, да, сюда. Ну, мы поставим паузу, думаю, все прочитают. почему ему игру, я пусть. Там Я деструль. Нет, не сюда. Не супо. Так. Только тут руль сильно сильно чувствительный вообще. Нет, тут его прям еле-еле вот так вот, надо. Так, газом, чи газу, чине. Только тормоз надо. Ну, тормоз, точно тормоз, правильно. прикольно, ну, но если постоянно... Ну, в БМВ такого немає, давай. Немає. Такая... Да-да-да-да. Ты только сильно не психу. Да, он пацан тоже потягался. А часто вообще хочет кто-то стать с тестом? Постоянно. Да, вот, ну, типа, сходу просто. Такие на своем. аккуратно тоже шалият. Да я же это так чуть-чуть. по в принципе прикольно. Ну як, едем, она очень странная какая-то. Ты только резко не тормози, вот понял. Тут из всех кто сидит, я посередине. Ну будешь где-то на капоте. Ну где-то на мониторе. Правильно, все равно ж лабаш менять, да. Ну вот я раз. А не скриншот сделаешь на мониторе. Будет скидка отвертва у Опа полная починка. Закатайте. Ага. Не, если он через монитор, я оплачу тебе, ну, стекло ж ой, монитор, через стекло я тебе оплачу э, замену. замену и оплачу тонировку. А я ему оплачу больничку. Так. Сирый. Пару стопорей ему организуешь. Я а где можно закататься? На верту автохаб. Верту автохаб. Що ви? Дивитесь відео? А поки ви дивитесь, хтось уже затонувався. Верту автохаб. Посилання під відео. Скажу в якійсь машині, що в неї є безполезна функція. Напомнють мені про це. Мені. їде, так. Ну я і знав, що вона їде. В середині мені як. Ну. не знаю. ну Вона странна. Комфорт по оцінці від 1 до 10. Комфорт по оцінці від 1 до 10. Ну, давай 5. Тільки за сидушку ставить 9, 8 ну я не буду. І пам'ятайте, головне не те, яка у вас тачка, а те, який ви в ній воді. Та, я, я ж я ж не заряджаюсь на этих, Я вдома так рухаю. Поставив на зарядку має? на мануфактурі, а пока там у тебе 1,5 години задувається, ти в ігри катаєш. Так ти ж казав, що не заряджався на мануфактурі. Ні, ну я ж взагалі в селах, то в основному... Ха-ха-ха! Я тебе нах...